Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Доброе время суток, мои дорогие любимые. Я хочу сегодня вам рассказать рецепт от кашля. Берем стакан теплого, горячего молока. Я его нагреваю до состояния горячего. Я его тоже нашла на YouTube-канале. Он очень понравился. Главное, что результат ошеломляющий. Я им поела всех своих детей, внуков. Советовала всем знакомым. Пожалуйста, смотрите внимательно. Очередность играет большую роль. Молоко доводим почти до кипения. В первую очередь ложим. У меня десертная ложка. Вообще написано большую столовую ложку. Но на этом десертном мои тоже очень хорошо вылечивались. По очередности ложим сливочное масло. Сливочное масло должно быть хорошее, добротное. На данный момент у меня крестьянское беловодское сливочное масло. Жирность у него 72,5%. Вот. Потом берем натуральный мед, чистый натуральный мед. Его тоже добавляем 1 ложку. Все тщательно перемешивается. Потом по очередности идет пищевая сода, но она идет на кончике чайной ложечки. Примерно вот столько. Добавляем тоже по очередности. Пищевую соду, дальше сливочное масло, мед, перемешиваем. Потом идет желток 1 яйца. Конечно, желательно, чтобы было яйцо домашнее. Белок мы отделили, приготовили заранее, чистый желток. Добавляем и быстро перемешиваем, чтобы желток не свернулся. Печку уже отключаем, газовую плиту можно отключить. Вот, чистенько все выскребаем и начинаем перемешивать. И в самом конце у нас идет 2-3 капли йода. 1, 2, 3. Все достаточно, 3 капли йода. Все тщательно перемешивается. У меня все растворилось, ничего не осталось. Очень хорошая такая консистенция. Это обычный коктейль получается. Обычный молочный коктейль от кашля. Теперь я еще его немножко доработала. Мне его все равно хотелось выпить, как бы чистым процедить. Вот я его процеживаю. И получается со всеми добавками 1 большой такой стакан. Вот. И пейте на здоровье. Пейте на здоровье и будьте здоровы, потому что этот рецепт пьется очень легко, не оторвешь. Очень вкусный. И потом детям можно давать полстакана 2-3 раза в день. Взрослым то же самое, по стакану 2-3 раза в день. Если кашель запущенный, 100-летней давности, вот говорят же, 40 лет кашлю и не знала, чем вылечить. Вот это вот самый хороший рецепт. Пожалуйста, пробуйте. И ставьте свои лайки. Будьте здоровы!